В одном из городских пабликов казахского Тараза появилось фото мальчика, который читает намаз прямо на улице, подстелив под ноги свой школьный пиджак. В качестве заграждения он использовал свой портфель, сообщает LKZ. Удивительно, но пугающее большинство комментаторов высказались о том, что читать намаз для ребенка нормально, несмотря на то, что это происходит на улице, пишет издание. Если ребенок растет в религиозной семье, скорее всего, он будет религиозным, скорее всего, потому что ребенок, он повторяет поведение своих родителей. Следует отметить, что в Казахстане в течение десятилетий не только власти ведут антиисламскую пропаганду, но и прозападные СМИ полностью поддерживают такую тенденцию на фоне возрождающихся религиозных ценностей среди населения страны. Так, например, в прошлом месяце Мажилис принял закон о поправках по вопросам образования и наставничества, который предусматривает запрет на распространение религиозной литературы и информации в школах. Необходимость таких нововведений объяснил депутат Асхат Аймагамбетов, сообщает Арда Кайзет. Депутат считает, что эта норма послужит основанием для того, чтобы не допускать в школы религиозных деятелей и не распространять соответствующую литературу. Школа у нас светское учреждение, поэтому она должна соответствовать своему статусу. Если вы хотите читать религиозную литературу, у вас есть иная возможность, у вас есть родители. Хотя дети до совершеннолетия, до определенного возраста должны быть защищены от такого рода информации, так как им очень сложно сделать выводы, объяснил Аймагамбетов. Напомним, что ранее в октябре было запрещено ношение хиджаба в учебных заведениях. Да, есть четкая норма, которая ограничивает в организациях образования наличие религиозной и иной вредной для ребенка литературы. Примечательно, что несмотря на десятилетия антиисламской политики режимов Назарбаева и Токаева, в Казахстане до сих пор остались религиозные проповедники, которые оправдывают любые действия режима и называют явного российского ставленника законным мусульманским правителем. Как тебе не стыдно, когда я, по милости Аллаха, живу в государстве, в котором 70% населения себя мусульманами считает, и где я горжусь тем, что мой президент говорит, я мусульманин, и строит мечети, джаза Аллах хайран. Пусть Аллах Субхану ва Тааля продлит его жизнь в подчинении Всевышнему Аллаху.